Добрый день, дорогие друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами своим рецептом приготовления селедки под шубой. Для начала на дно посуды делаю небольшую сеточку из майонеза. И после майонеза первым слоем у меня идет натертый на крупной терке картофель вареный. Посолить. Немного поперчить. Сеточка из майонеза. Следующий слой мелким кубиком филе сельди. Следующий слой порезанным кубиком лучок. Небольшая сеточка из майонеза. Следующий слой вареная морковь на крупной терке. Немного посолить, поперчить. И сеточка из майонеза. После моркови вареные яйца на крупной терке. Немного посолить и сеточка из майонеза. Завершающий слой натертая на мелкой терке вареная свекла. Ну вот и все. Селедка под шубой готова. Желаю вам приятного аппетита. С наступающим вас Новым годом!